Сьогодні на Дергачівщині біля районного будинку культури проходить всеукраїнська акція Голуб пам'яті та миру. За ініціативи депутатської групи відродження головною метою акції є виразити повагу до героїв, які боролися за мирне небо та рідну країну, вільно від окупантів та закликали українців єднатися заради миру. 9 травня 25 тисяч паперових голубів. З усіх куточків України злетілися у місто Київ, щоб утворити масштабну скульптуру у вигляді голуба мира це металевий птах, оздоблений тисячами паперових голубів. Ця інсталяція увійде в Книгу рекордів України як наймасштабніший соціальний арт-об'єкт, присвячений миру та пам'яті. А 1 червня, в день захисту дітей, її привезуть до міста Маріуполя. Бо саме там безхмарне майбутнє українських дітей зараз охороняють сучасні герої. Голуб пам'яті та миру підтримує бойовий дух наших українських бійців, які захищають міру в Україні так само, як захищали наші предки 70 років тому. Організатори зробили дуже велику й гарну справу, об'єднавши нас усіх. сегодня день памяти и примирения. Нас так долго пытались разделить по политическим взглядам, по региону проживания, языку общения. Я хочу от имени депутатской группы «Видроджиня» анонсировать уникальную акцию, которая, без сомнения, нас всех объединит. Общенациональную инициативу «Голубь мира и памяти». Наша главная цель сплотить страну вокруг идеи мира, памяти и уважения к нашему прошлому, наших молитв о будущем, вокруг тех ценностей, которые одинаково близки жителю Восточной и Западной Украины, и студенту, и пенсионеру, и успешному бизнесмену и простому работяю. Сегодня нам, как воздух, нужно чувствовать поддержку друг друга. 70 лет назад наши предки доказали, единство это путь к победе. Сегодня мы, потомки героев, должны усвоить уроки дедов, повторить их подвиг, восстановить мир в стране, чтобы возродить Украину. Тогда можно будет смело сказать, что мы вырастили достойную смену героев. Сегодня в рамках акции «Голубь мира и памяти» мы предлагаем отдать дань уважения тем, кто подарил Украине победу в 1945 году и тем, кто ведет нашу страну к ней сегодня. Вы можете написать имена и просто добрые пожелания на вот этих бумажных голубях символом мира и согласия. Вы знаете, что слова имеют силу молитвы. Это наша общая молитва за мир и возрождение Украины. В ночь с 8 на 9 мая наши молитвы по всей Украине на крылья голубей мира отправятся в Киев. В День Победы из 25 тысяч бумажных голубей мы создадим уникальную инсталляцию – и зафиксируем рекорд Украины. Рекорд ради мира. Мир ради возрождения. Сегодня, 8 мая, впервые отмечается День памяти и примирения. Этот праздник пришел к нам из Европы. Там именно в этот день традиционно отмечают победу над нацизмом. Что значит этот день для украинцев? День памяти – это чествование героизма ветеранов-победителей. Примирение – это напоминание о том, что все мы, украинцы, должны откинуть наше разногласие и объединиться ради нашей важнейшей цели – мира. Смотрите, как нас много, людей, которые объединились ради мира. Дергачи, Харьков и другие города ⁇ все это Украина. Я искренне благодарен всем, кто уже принял или собирается принять участие в акции. Это лучшее доказательство, что сердца всех украинцев, как никогда бьются в унисон. Та энергетика, которую несет каждый из этих бумажных голубей, лучший фундамент для построения мира в нашей стране. Мира ради возрождения Украины. Сегодня каждый из нас принял участие в установлении рекорда Украины, который будет зафиксирован в День Победы в Киеве. А 1 июня, День Защиты Детей, огромная инсталляция с тысячами маленьких голубей отправится в город Мариуполь, современный символ героизма украинских солдат. Этот город устоял перед внешней угрозой, так же, как устояли десятки украинских городов 70 лет назад. Наш с вами голуб ⁇ это поддержка нашим бойцам на передовой. От всей души поздравляю всех с Днем Великой Победы. Героизм и мужество украинцев передается из поколения в поколение. Наше поколение, я уверен, повторит подвиг дедов и принесет потомкам победу и мир. Наши защитники ⁇ достойная смена своих героических предков. И их подвиги не будут, не забудут потомки. Так же, как мы помним подвиги героев Второй мировой. Я желаю мира и чистого неба над головой. Я хочу, чтобы не было войны. Я хочу, чтобы никогда не было войны. Единство ради мира. Мир ради возрождения. Дорогие ветераны, уважаемые земляки, разрешите от имени районной и городской ветеранской организации поздравить вас с днем Великой Победы, с десятилетием Победы нашего народа во Второй мировой войне. Тяжелейшие испытания выпали на долю нашего старшего поколения, но они выстояли, победили самого злейшего и коварного врага 20-го столетия фашистскую Германию. Мы сегодня чтим память всех ветеранов Второй мировой войны, которые отдали жизнь которые последующие умерли. Разрешите нашим ветеранам пожелать крепкого здоровья, долголетия, а нам в вами мира, добра и благополучия. Я украинка, горжусь! Лади на осяжні і гори й долини, Світ білосніжний у луці калини. Відчуй, людино, запахи чарівні, Ще від землі йдуть, від квітів і від трав, а коять нас струмки й джерела дивуть. Я хочу, щоб ти серцем це пібрав. Послухай пісню, пташки на світанні. Сні, нехай нам сонце світить. Потрібен мир, трава в Росії, усміхнений нащадок. Потрібен мир, усім, усім, отриманий у спадок. Люди будують нове житло, будуть у щасті жити. Кожній людині потрібне тепло, Щоб майбуття творити. В кожній суспільстві потрібен лад, злагода, співіснування і зацвіте вся земля, мов сад радісним буде світання. Хай вітають. Завжди журавлі, колоски відзвонять на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх людей на цілім світі. Честь дня перемоги. Дозвольте мені оголосити хвилину мовчання. За нашою доброю традицією. Запрошую вас покласти квіти до вічного вогню. Будь ласка. Квіти від народного депутата України Володимира Патькавича Хасудовича. порой, что солдаты с кровавых не пришедшие поле, не в землю наши полегли когда-то, а превратились в белых журавли. Они до сей поры с времен тех дальних Летят и подают нам голоса Не потому так часто и печально Мы замолкаем в небеса. Лети, лети по небу, Клин устал. лети в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый, Быть может, это место для меня.